Да. Алло. Алло. Слушай, мы дорогой. Да, привет. Ну смотри, пришла бумага. Завтра все предприятия, вот эти, которые у нас идут по списку, должны быть в Москве, угу. на улице Краснопресненская, 12. Это офис компании Велес, самому ну, рекапитала и менеджмент. лежащий Курченко. На совещании будут присутствовать люди Курченко по поводу этих предприятий, по списку по вчерашнему, по которому я просил угу. Угу. Наши действия. Это мы не после этого сейчас забираем предприятие Слушай, сейчас я тогда буду это выяснять. Ты попытался там по этому перечню -то поставить вопрос перед ребятами? Да я? я сказал, что пока мы завтра там будет Ташкент у нас. Мы написали, да, э -э да, что Но мы не с чем. был разговор, мы сидели там ну, знаешь, мы сидели. Командир там тоже был. Угу с теми предприятиями, с которыми мы не справляемся это предприятие, да, там, это металлургия. Это российские трубы и ну, все металлургии. Со всем остальным мы сами справимся. Там сказал Дмитрий Николаевич следующую фразу. Пока вы справляетесь с этим предприятиями, берите их сами. Все, что вы не справляетесь, ну, все. Какой, какой вы, говоришь, не справляетесь? Трубный, а второй такой? Нет, там их пять всего. Российские трубный Инакиевские а. металлургический, металлургические, э, филиалы металлургического Макеевки. Донецкий, металлургический, Донецк, Сталь. Пять, пять предприятий всего. Понимаешь? Uh -huh. Со всеми остальными предприятиями мы справляемся. И uh -huh. 16. Там даже есть предприятия, которые, не поверили, что вот одно здание стоит, и оно не день, не просто чисто пятиэтажное офисное здание. Там это даже не предприятие, блядь. Uh -huh. Это просто, uh -huh. ну, там, грубо говоря, 15 предприятий. Второе, там есть шахта-засядька. Она акционерная. Там триста тысячи сотрудников, это акционеры этой шахты. Там с ней вообще подельно надо по выводить, ну там по-другому делать надо, понимаешь? И мы с этим списком не согласны. Понимаешь, то есть, ну, как это все будет происходить? Ну то есть, надо обсуждать этот вопрос. И на совещании было принято решение, с чем мы конкретно не справляемся, это все уходит туда, в этот список. Ну mm -hmm. самое интересное, это собирает Курченко. Я понял. Слушай, ну давай я проинформирую сейчас да, своих и... Нам тогда готовиться к тому, чтобы завтра Юрьевич вашу логику и вашу мотивировку мог изложить. И я тогда да он, думаю, там, наверное, от нас тоже будет. Он изложит. Ну, там разные совещания. Там по бюджету у Назарова, а это в 9 часов утра, блядь, у Курченко. Но а, я, пришла, это своих потом, я своих министров еще пошлю, понимаешь, чтобы мы это все тормозили. Ну, по крайней мере, в курсе, чтобы были. Ну, как, как минимум, да, кто-то там должен быть, чтобы ты мог это... Вот ну, с кем там, понимаешь, вот такая ситуация. Ты командиру сейчас доложишь, что делать? Хорошо. Я сейчас я список этот тормоз, я не буду подписывать. Это, понимаешь, в этой ситуации? Он, Кученко заберет у нас все, что вот самое лучшее. Но нам останется еще 30 я с лишним помню, предприятий, 30 с лишним, которые, ну, они нам нахуй не нужны. Стадионы, блять, люксы, гостиницы. Ну, они убыточные, понимаешь? Там, Но ну, там тоже люди работают, там тоже куча людей. Ну и без этих предприятий, если вот эти предприятия не будут уходить, все прибыль будет сюда, Курченко. Ну тогда не надо. Либо сюда забирают, все 40 тысяч предприятий надо. Сказать, я бы сказал, что это хуйня. Понял, такой не понял. что да. я тебе говорю? Да, понял. Я тебе дам обратную связь. Ну ладно, как проговорю. Хорошо, давай. Давай, давай, хорошо, пока.